В этот момент к столику подошел молодой человек с табличкой «Переведу за 500». На лице миллионера появилась насмешливая улыбка, а в глазах заблестела ирония. $500? Рассмеялся он громко, привлекая внимание соседних столиков. «За что?» «Чтобы перевести пару слов». «Ха!» Молодой человек не смутился. Спокойно поставил табличку на стол и заговорил уверенным, ровным голосом. «Я знаю, что вы ищете точность и аккуратность. Я могу перевести все так, чтобы смысл не потерялся, и даже больше, чтобы ваши иностранные партнеры почувствовали уважение и доверие». Миллионер задумался на мгновение, по привычке играя пальцами по столу. Он редко встречал людей, которые смотрели ему прямо в глаза и не боялись вызвать насмешку. В этом вызове было что-то неожиданное. И, как ни странно, это пробудило в нем интерес. Он снова рассмеялся, но уже тише, почти про себя. «Посмотрим, на что ты способен». Переводчик аккуратно раскрыл ноутбук и начал работу. Сначала это были обычные деловые переговоры. Цифры, контракты, условия поставок. Но вскоре стало очевидно, что его задача не просто передавать слова. Он ловко подбирал интонацию, деликатно смягчал острые фразы и акцентировал важные детали. Миллионер наблюдал за ним из-за края стола. Он видел, как переводчик не только переводит, но и анализирует реакции собеседников, подстраивая фразы так, чтобы каждая сторона чувствовала себя услышанной. В его голосе звучала уверенность, а в движениях — точность и аккуратность, которые привыкли похвалять только самых опытных профессионалов. Каждое предложение, которое переводчик произносил, словно оживало, создавая мост между культурами и бизнес-подходами. Миллионер понимал, что молодому человеку удается то, что многим казалось невозможным. Он делает сложные переговоры легкими и понятными, а напряжение постепенно сменяется взаимным уважением. В какой-то момент миллионер невольно наклонился ближе, стараясь уловить даже самые мелкие нюансы. Ему стало ясно, что этот человек не просто знает язык, он понимает смысл слов, эмоции, подтекст и стратегию. Миллионер с трудом скрывал удивление. Он привык к поверхностным сотрудникам, которые лишь механически повторяли слова, не замечая подтекста и эмоций. А здесь перед ним находился человек, который видел и чувствовал больше, чем требовала работа. Он наблюдал за каждым движением переводчика. Легкое покачивание головой, точное использование терминов, мгновенное реагирование на непредвиденные ситуации. Казалось, что он предугадывает ход разговора, как шахматист, планируя несколько ходов вперед. В голове миллионера промелькнули воспоминания о своих прошлых переговорах, где из-за недопонимания он терял миллионы. Теперь он осознавал, что за столь скромную сумму переводчик выполнял работу, которую стоило бы оценить в десятки раз выше. Он почувствовал странное сочетание смущения и восхищения. Внутри него начало что-то меняться. Привычная гордость, которая всегда держала людей на расстоянии, вдруг столкнулась с реальностью. Талант нельзя измерить деньгами, а истинная ценность человека проявляется в его мастерстве и профессионализме. Миллионер молча наблюдал, понимая, что в этот момент он встречается с тем, кто способен перевернуть его представление о работе, о людях и о себе самом. Миллионер медленно поднялся со своего кресла. Все глаза в ресторане были устремлены на него. Он вынул из кармана дорогой конверт, в котором вместо ожидаемых 500 лежала внушительная сумма, в несколько раз превышающая эту цифру. Переводчик моргнул. Не сразу осознавая, что происходит, его руки слегка дрожали, когда он принимал конверт. «За такую работу нужно платить по достоинству», — сказал миллионер спокойным, но уверенным голосом. «Ты не просто переводчик, ты мост между мирами, между людьми. И за это деньги — лишь малая часть того, что ты заслуживаешь». Вокруг стояла тишина. Официанты замерли, наблюдая за сценой. Посетители ресторана переглядывались, не веря своим глазам. Никто не ожидал, что человек, известный своей скупостью и насмешками, проявит такую щедрость. Переводчик пытался подобрать слова, но все, что он мог сказать, было лишь тихое «спасибо», которое звучало слишком скромно для такого момента. Внутри него бурлили эмоции. Удивление, гордость, благодарность. Он понимал, что именно сейчас его профессионализм и самоотдача были оценены по-настоящему, и это чувство было сильнее любой денежной суммы. Миллионер улыбнулся, заметив его растерянность, и, слегка кивнув, вернулся к своему столу, оставляя переводчика стоять в восхищении и одновременно в легком шоке от происходящего. Переводчик стоял,
сжимая конверт в руках. Не в силах сразу осознать произошедшее, его сердце билось так быстро, что казалось, будто оно хочет вырваться наружу. Все вокруг — блеск люстр, тихие шаги официантов, шепот посетителей, но словно растворилось, оставив только этот момент. Миллионер сел обратно за стол, наблюдая за ним с тихой улыбкой. В его глазах отражалось уважение и легкое удивление. Редкость настоящего таланта всегда впечатляла его. Внутри он чувствовал странное, почти забытое ощущение, чувство признания чужого мастерства и понимания, что щедрость и уважение могут быть сильнее насмешки и скепсиса. Переводчик, наконец, собрался с мыслями. Он понял, что эта встреча изменила не только его жизнь, но и самого миллионера. За столь короткое время между ними возникло взаимное уважение, которое было дороже любых денег. Он впервые ощутил, что профессионализм и искренность могут быть оценены по-настоящему, и это чувство придавало ему необыкновенную уверенность. Миллионер, наблюдая за его эмоциями, понял, что иногда маленький поступок, искренняя оценка чужого труда способен открыть людям глаза на собственные предрассудки. Они оба знали, что этот день запомнится навсегда. Для одного, как момент, когда его талант был признан и вознагражден, для другого, как момент, когда он впервые осознал силу искреннего уважения и щедрости.